Сегодня мы эти документы собрали. Мы создали новую организацию общественную, некоммерческую организацию, которая она называется Совет Пейпл Республики Ингушетия. Вот к нам не придерутся. До сих пор минус это к слову. Вчера, где-то к вечеру, 19 часов, нам стало известно, Совету Пейпл стало известно об отставке Евкурова. Мы в сегодняшнюю повестку нашего собрания включили вопрос о ситуации, складывающейся сегодня в республике в связи с отставкой бывшего главы администрации Евкурова. Я думаю, лучше всего об этом скажет Муса Зурабов. В сентябре-октябре 2018 года произошли очень важные для ингушского народа события. Глава республики Евкуров подписал соглашение с главой Чеченской республики, соглашение об установлении границы между нашими республиками. Народное собрание нашей республики приняло закон об утверждении этого соглашения. Данными действиями от ингушской родины было отторгнуто порядка 20% нашей исконной территории. Возмущенные этими противоправными антиингушскими действиями, народ Ингушетии в течение этого периода все время требовал отставки главы нашей республики Евкурова в связи с тем, что организатором этих противоправных антинародных действий был именно он. Когда народ требовал его отставки, он заявлял, что он никогда не уйдет в отставку, пока ему не скажет об этом центральное наше федеральное руководство, очевидно, имеется в виду президент Российской Федерации. Как сказал Мурат, вчера по телевидению прозвучало выступление Евкурова о том, что он намерен подать в отставку в плане просить президента страны о досрочном сложении с него полномочий главы республики. Значит, исходя из того, что он говорил раньше, вчерашнее его выступление не является его личной инициативой, его личным намерением. Он исполнил указание Кремля о том, чтобы он заявил о своей отставке. Это событие должно было произойти 26 сентября, когда он подписал соглашение. Этим подписанием он нарушил клятву, то есть обещание, которое он дал 9 сентября, вступая в должность главы республики, где он сказал, что будет охранять территориальную целостность и безопасность нашей республики. Факт отставки, очевидно, уже свершен. Полагаем, что отставка будет принята. Это абсолютно естественный процесс, мы ничего не удивляемся, иначе не могло быть, поскольку ингушский народ отверг его. Сегодня главный вопрос. Кого сегодня пришлют на смену Евкурову? И если будет здесь человек, который будет продолжать политику Евкурова, то он не добьется никаких успехов ни в консолидации общества, ни в развитии социально-экономической ситуации в республике. Нам нужно, чтобы ингушский народ, республику Ингушетию возглавлял компетентный, порядочный, честный патриот ингушского народа. Вот если будет такой человек, наш ингушский народ, очень скромный, очень трудолюбивый, очень стойкий народ, станет рядом, плечом к плечу такому главе и будет ему помогать налаживать ситуацию нашей республики. Проблем нашей республики гораздо больше, чем о них говорят. Самая главная социальная проблема – это безработица. Ежегодно, как минимум, на 3000 человек увеличивается цифра числа безработных. Ежегодно, как минимум, на 3000. Несмотря на это, наши власти заявляли о снижении уровня безработицы. Никогда этого не было. Может быть, чисто абсолютная цифра в плане числа безработных, она колебалась, но численность безработных, она только увеличивалась. К
сожалению, этот вопрос очень важный вопрос, влияющий на многие политические процессы, происходящие в нашей республике, федеральным центром не решаются. Констатируют, что бедный народ живет в Ингушетии, констатируют, что высокая безработица или уровень безработицы, но реальных мер по решению этих проблем до сих пор не принималось. Мы надеемся, что в дальнейшем это будет приниматься. Не менее важным является для нас вопрос границы с нашими соседями. У ингушского народа очень маленькая территория в настоящее время. Когда федеральный центр поощряет действия должностных лиц, таких как Евкуров, некоторые депутаты, по отторжению территории ингушского народа, исконной территории ингушского народа, мы никогда не можем согласиться с этим и не будем соглашаться. Независимо от того, это федеральный центр осуществляет или руководство нашей республики. На самом деле, вот мы были участниками этих мероприятий, были на беседе, на встрече с представителями администрации президента Российской Федерации, и мы увидели заинтересованность федерального центра, чтобы лишить ингушский народ его территории. Так не должно быть. Мы, ингушский народ, добровольно присоединившийся к России, исполнявший все свои обязательства, и никаких оснований действовать таким образом против ингушского народа ни у федеральных властей, и тем более у наших властей нет. Сегодня мы, Совет Тейпа Республики Ингушетия, призываем ингушский народ к спокойствию, не допускать нарушения общественного порядка. Особенно это касается нашей молодежи. Мы понимаем ваше состояние. Мы очень ценим, что вы патриоты, что вы готовы на любые действия ради защиты интересов ингушского народа. Мы добьемся желаемых результатов только в том случае, если будем работать в рамках действующего законодательства, не нарушая общественный порядок, не причиняя ущерб никому, не разжигая межнациональную рознь, не разжигая межконфессиональную рознь. Ингушский народ был, есть и остается, и будет оставаться очень интернациональным народом. Вот этот дух нам нужно сохранить, не нарушать общественный порядок, но настойчиво, очень последовательно в рамках действующего законодательства добиваться восстановления территориальной целостности Республики Ингушетия и решения всех накопившихся социально-экономических проблем. Мы пожелаем, от всей души желаем ингушскому народу успеха в этом вопросе и пожелаем федеральному центру, чтобы они, подбирая кандидатуру для того, чтобы назначить его на должность главы республики, подобрали такого человека, который был бы патриотом ингушского народа, честным и порядочным человеком. И в этом мы им желаем успеха. Несколько слов сказано. Нам известен порядок назначения глав республик, глав регионов. На сегодняшний день существует законодательство Российской Федерации, при котором главы республик назначаются, кандидатуры предоставляются президентом Российской Федерации, а местный парламент утверждает ее. Этот порядок будет сохранен до определенного времени, я надеюсь, и в нашей республике. Мы не можем сегодня повлиять на тот факт, кто будет назначен и кто будет рекомендован главой республики. Но мы должны, на мой взгляд, Совет и все общественные организации, существующие, действующие на территории Ингушской республики, сегодня должны поставить себе целью добиваться тех задач, которые мы и ранее ставили. Это принятие парламентом Республики Ингушетия закона об определении границы с Республикой Северная Осетия, об отмене соглашения Евкурова-Кадырова по определению границы с Чеченской Республикой и добиваться на основе существующего российского законодательства и Конституции Российской Федерации проведения всеобщих прямых выборов главы республики и парламента Ингушской республики. Для этого, как сказал Зурабов, я целиком и полностью разделяю его точку зрения,
нужна консолидация общества, нужна дисциплина. Дисциплина поведения должно быть в рамках существующего российского законодательства. И только на этом пути мы можем достичь вот тех целей, о которых было здесь сказано.